Всем привет! Вы на канале Автохлам. Есть Нижний Тагил. Новая серия. Поехали! Мы по мастерской. Вот они, наши две стойки передние. Приехали вместе с пружинами, с опорами. И два рычага на заднюю подвеску. И сейчас мы будем снимать это все и ставить на машину. Вот они, наши виновницы торжества. Две стойки, которые в сборе с целыми пыльниками. Причем, то есть целые пыльники, это дает нам надежду на то, что стойки не пробиты. Потому что сколько раз уже было такое, что с пыльником пробитым берешь, как вот у меня на стойке он отлетел, нахер пробился, то стойка мертвая оказывается. Так как у нас был в прошлый раз со стойкой. Вот наша стойка стоит мертвую, которую я деньги на ветер выкинул. А почему? Потому что у продавана на объявлении висела продажа стойки с целым пыльником. Это уже мой стоит пыльник. А приехала стойка в итоге с порванным пыльником. Ну, продавец гондон оказался. Вот и все. Сейчас мы по-бурому это все снимем. Поменяем стойку. Для того, чтобы снять нам верхние болты, пришлось вот блок предохранителя отсюда вот убрать, чтобы до туда добраться. Ну, в принципе, все равно добираться с той стороны. Но у меня тут плюсом еще мешает немножко газовое оборудование. Ну, всякое бывает, да? Ладно, хрен с ним. Вот, сейчас мы это все открутим. Колесики снимем. И будем радоваться жизни. Так, в принципе, со стойками, я думаю, разбираться недолго. Поэтому снимать смысла нету. Потому что 1000 раз уже было снято и сделано. Надо сейчас два ключа. Один на 10, другой на 12. Конечно же, на 19 колесо, чтобы подкрутить. И потом на 19 нам надо открутить сам развальные стойки, где стойка, получается, крепится непосредственно к суппорту, да, к кулаку. И все, в принципе. И можно вытаскивать стойку. Вот так вот как-то. Все, стойка номер 1 установлена. Левая, вот она у нас вся чистенькая, вся хорошая. Все хорошо, все стоит, все вообще просто das ist fantastisch. Мне нравится. Это наша мертвая стойка. И, конечно, вот это вот правая. Правая у нас меняется еще быстрее, чем левая, потому что на левой у нас мешает немножко блок электроники. Сейчас мы 3 гайки на 14 крутим, и стойка будет на месте стоять. Все, в принципе, обе поменены. Вот эта вот вторая стойка, вот она, вот это GD, вот это вот, которая никак работать не хочет, за которую я дал 3 рубля плюс. В общем, нахрена нам надо. Сейчас попытаюсь поменять рычаг. Это будет не из легких, но что делать? Говоря, у меня вопрос еще встал по рычагам. Мне прислали рычаги и не обозначили, где правый, где левый. И, в принципе, их вместе, эти рычаги, положил. И по форме вроде бы разобрался, какой что там немного другой изгиб. И получается саленблок немножко в другую сторону направлен с каждой стороны. То есть, если справа он чуть-чуть там в тот бок, если слева, то в другой бок. Ну вот так вот. В принципе, как-то поставил. Не знаю, угадал, не угадал. Еще на одном рычаге было написано РВ. Ну, может быть, правый. Я хрен знает. Ну, в принципе, приложил его к правому рычагу, который я снял. Он, в принципе, такой же по изгибу. Другой рычаг чуть-чуть на другую сторону немножко отличается. Ну, не знаю. Сейчас поеду проверять стойки. Вот эта стойка, кстати, полурабочая оказалась, но только почему она подтекает? Наверное, потому что сальник пробило. Я думаю, из-за того, что там масла мало, она начала охлаждаться мало, и поэтому начала, наверное, подклинивать. Потому что всякие мелкие неровности проезжаешь, она аж прямо вообще бьет жестко. Сейчас удивлюсь, если я на этих новых бэушных стойках поеду, и они начнут шлепать. Вот это будет крайне неприятно. Ну а что делать? Надо же эксперименты проводить. Я буду надеяться, что они проживут так же долго, как и предыдущие стойки, которые я ставил, может, года 4 назад. Не помню. Ну, давненько ставил. Может, даже 5 лет назад. Ну, может, 4. Время летит. Не запомнить когда. Ну, все как-то так. После того, как я проеду, обязательно будет включение, чтобы было ясно, четко, понятно. Сработало или не сработало. Прокатился по гаражам. Мягенько идет, не мягенько, идет без стуков. Стуки пропали.
Но не это самое главное. То есть мне повезло 50 на 50. Правая стойка колом, левая стойка у нас нормальная, мягкая. И поэтому мне, наверное, придется ставить правую стойку, вот эту GD, который DJ, и ездить и слушать, как она стучит. Потому что, как вот эта стойка не работает, это просто пипец полный. Но сейчас еще прокачусь. Если, короче, все хреново, то я завтра еду с утра в гараж. Как я задолбался с этими стойками. Даже новые ты берешь стойки, вот такая хрень, блядь. Завтра тогда, сейчас, если все хреново, попробую сейчас проскакать по полицейским. Но здесь по кочкам я уже попробовал. Еще сейчас даже на месте попытался попрожимать правую стойку. Она вообще хреново, она колом стоит. А левая, она работает. То есть чуть-чуть прожимается и обратно срабатывает. Ну, то есть попадало 50 на 50. Ну, не везет, так не везет. Ладно, будем ставить ту стучащую стойку, правую. Наверное, завтра. Сегодня уже времени охренеть сколько, до хрена. 20 минут уже 12-го. И поэтому я уже на сегодня точно не способен идти на подвиги, чтобы что-то поменять. Ну, неприятно, что делать. В общем, я со стойкой потерпел фиаско. Трясет на кочках, как не знаю, что я. На сиденье, блин, подпрыгиваю, у меня жопа отрывается, блин, от нижней части сиденья. Ездить практически невозможно. Сейчас мы поедем обратно менять стойку, та, которая когда-то стояла, блин. Блин, вот так вот подпрыгивать вообще просто невозможно. Это просто вообще жесть. Левая стойка еще более-менее нормальная, а вот правая это просто как на телеге. Вот так вот просто едешь и тебя всего мотает. В общем, практика по замене стойки у меня продолжается. 10 минут и стойка поменена. Я ради интереса распружинил вот эту стойку. Вот она, виновница. И самый прикол, вот мы берем и нажимаем, со всей силы давим, а она нифига не проваливается. Видите, какой остался след? То есть изначально это у нас стойка вклиненная. И ее можно только выкинуть. Вот так вот. Деньги на ветер, 1,5 косаря. Ну, у нас осталась зато опора, пружина. С опорой у нас никогда ничего не бывает, потому что стоит вот такой вот подшипник, на которую ставится у нас непосредственно опора. И все это работает. Как ни странно. А со стойкой меня в очередной раз наедали. Группа Воджи. Но я не знаю, такое ощущение, что они стали делать как? Очень много стоек во Владике с Японии идут с тюнингованных машин. Я не раз уже с этим сталкивался, когда к тебе приезжают, и тут за место 3 витков всего 2 витка, и ты опускаешь машину, и она, короче, проваливается. Там как раз вот такие вот жесткие стойки как раз и нужны. Но они, видимо, этот момент прочухали и с порванными пыльниками начали бороться как? Они из 2 одну стойку собирали. Например, вот мы видим, что тут свежая резьба. Хотя эта стойка хрен знает сколько валялась, да? Обычно она такая подржавевшая немножко. Ну, вот так вот. Сейчас я поставил обратно у нас брякающую стойку от фирмы GD. А что делать? И, наверное, сейчас поеду к Женьке съезжу и узнаю. Есть возможность вообще купить стойку, сразу, чтобы ее проверить, что она рабочая, что она не болтается, как GD-шка. И уже поставить. Ну, это у меня просто вообще фестиваль стоек каких-то. Охренеть просто. Но зато пружин, вон сколько умотаться. Так что, если кому надо пружину, обращайтесь. За недорого продам пружинки. Хотя они на степ-вагонах вообще не ломаются, скажу вам честно. Вот так вот. Фиаско. Потерпели фиаско со стойками. Я думаю, уже смысл эту серию продолжать не стоит из-за стоек. Потому что это явно понятно, что рано или поздно я куплю нормальные стойки и поставлю на машину. И она уже у меня не будет прыгать. Вы представляете, как вот с этой стойкой у меня прыгала машина. Но ее реально даже вот туда не продавить. Она вообще не давится. Это охренеть просто. Просто охренеть. Это, грубо говоря, колу поставили. И на этом колу, я говорю, я ехал до дома, там кочки были. Я на каждой кочке прыгал, как не знаю что, блин. Я говорю, от сиденья аж отрывался. Чуть ли не башкой в потолок. А потолок высокий у Honda степ-вагона. Ты как так вот появился внезапно?
Сегодня мы у нашего друга Дани Валерьевича в автополке приехали наконец-то за стойками джедай. Сейчас будем проверять, работают они, нет. И я в гараже. Сегодня 4 число. Я думаю, мы сегодня наконец-то закончим эпопею со стучащей правой стойкой. Потому что левую мы забраковали с Данилом Валерьевичем. Потому что она, как и у меня, которая сейчас стоит справа, она имеет свободный ход. То есть, когда стойка в конец вытащена, ее болтаешь, и получается она без всяких усилий так вот болтается. Но сейчас вот сниму ту стойку и покажу, как та болтается. А нашли ту, которая не стучит, получается без свободного хода. Вот теперь я ее хочу поменять. Хорошо, что у меня здесь толпа всяких пружин, опор. Опоры здесь не такие замороченные, как на других тачках. Поэтому я сейчас просто возьму вот эту синенькую пружинку вот с этой вот опорой и поставлю на ту стойку, запружиню ее, и потом просто узел в сборе весь поменяю. Ну все, поехали. Пшик. Вот она, наша новая стоечка. Вот Juice Drive, ту, которую мы сегодня с Даней наконец-то не забраковали. Сейчас она у нас станет куда положено. Вот она нормальная. А та, которую сейчас снимем, она ненормальная. Разберу, покажу обязательно. Все, стойка запружинена. Дело 5 минут. Все на месте. Сейчас затягиваем гайку и снимаем ту стойку. Ставим вот эту стойку. Все гораздо проще, чем казалось. Самый прикол состоит в том, что я снял вот эту стойку. Я ее распружинил. Я начал шток туда-сюда делать вот так вот. И он просто был в свободном полете. Но сейчас, пару раз прокачав, она стала нормальная. И как с этим бороться, я не знаю. Это GD, это вообще, это какие-то, виражи, чудеса на виражах, елки-палки. Она реально сейчас стала нормально работать. Вот. Нету вот этого свободного здесь полета. Но получается, она какое-то время стоит, и после этого она то ли там масло оседает, то ли какая-то воздушная пробка образуется, я не знаю. Она начинает быть пустой. Вот и все, из этого у нас получается стучит стойка. Вот они есть нормально. Я, в общем, сейчас психанул. Поставил такую же джедай, только на левую сторону. И что было неудобно, вот эта гайка еще, на 18. Это вообще, это, тупость тупейшая, надо было на 19 поставить родную. Но я что-то поторопился. Ладно, хрен с ним. Пусть пока так стоит. Сейчас поедем и узнаем, ушел стук или не ушел. И будет чудо, если стук наконец-то ушел. Да ни хрена им с ним сколько, борюсь. Ну, все, машина собрана. Можно ехать проверять. Итак, у нас следующий день. Я сегодня тестирую стойку джедай, которую вчера поставил вечером. Вчера не было возможности проверить, а сегодня у меня как раз дела появились, и я еду туда-сюда по своим старым накатанным дорогам. Что могу сказать? Стойка вроде пока работает. Наконец-то я избавился от неприятных стуков и от неприятных действий на дороге. Ну, елки-палки, ну неужели это наконец-то было побеждено? А сама суть всего происходящего, это я помню, как получается год назад я поставил новую стойку, где-то месяца через 3-4 появился стук. Я думал, это стук у нас от линии, от еще чего-нибудь. Ну, никак не думал, что стойка могла умереть буквально за 3 месяца. Вот сейчас будем ездить и проверять, сколько хватит этой стойки. Нету? Охренеть. Ну я пришел. Здравствуйте, зрители канала DMC. Ну что, продолжим. Даня, я думаю, надо открыть шампанское, купить торт. В честь чего? В честь того, что год спустя мы победили стойку. Она перестала стучать. Ура! Правая. Правая, да, ё-моё. Левая вроде более-менее нормально работает, так что пока ездим так, Да, вы видите изможденное лицо человека, который всю ночь не спал. Из-за того, что ночью была сирена специально для Дани. Он любит эти сирены. Вороны там каркали еще. А вороны Даню нахер посылали. Ай, не могу. В общем, стойка у нас левая, надеюсь, нормальная, приедет завтра. А сегодня мы боремся с гнутостью колес на Honda Step Wagon. Да, чуть-чуть загнул, когда перегнул. Вот так вот. 23:41, 5 мая. Ну что ж, я сегодня провел очень такой насыщенный тест-драйв. Наездил 100 километров по нашему
доблестному городу Нижнему Тагилу. И хочу сказать, наконец-то мы побороли эти стуки и бряки. Ёлки-палки, надо еще сейчас замерить, сколько у меня километраж, чтобы посмотреть, через сколько эта стойка джедаевская накроется. Давайте-ка посмотрим у нас, сколько на спидометре, да? Итак, 253 703. Вот так вот. 253 703. Вот на такой вот дате мы и запомним нашу правую стойку, которая наконец-таки работает. Ё-моё, я вспомнил, как было с той стойкой. Я ее поставил, эту стойку, и начался стук. Я еще думал, может, я опору неправильно поставил, там что-то криво как-то стало, там бегал, смотрел. Смотрю, нет, опора все жестко сидит, нечему стучать. Уже потом давай грешить на сайлент-блоки, на шаровые, на линьки. На все на свете начал грешить. А в итоге-то оказалась косячная стойка, елки-палки. Вот такие вот дела, товарищи. На этом, я думаю, уже 100% можно серию про то, как я намучился со стойками на Honda Step Wagon с фирмой Jedi, J-Drive, что ли она называется, можно заканчивать и смело говорить, что мы это победили. Нет, вот еще есть один момент. Я представляю, вы бы в сервисе каждый раз бы, вот сколько я раз менял это все дело, во сколько бы денег вам это встало, да? Охренеть просто. Вот такие запчасти, и вы бы просто охренели бы от того, сколько денег отдавать. Один раз стойку поменяли, второй раз стойку поменяли. Причем вы еще купили, еще столько же отдали за то, чтобы поменять. И так до бесконечности. В общем, мы не перестаем удивляться. Завтра должна прийти уже левая стойка, тоже J-Drive, которую мы сразу же у Дани Валерьевича в магазине проверим. Если она не то, что надо, мы ее забаркуем непременно. А так вот, вот это вот правая пока мне нравится, как работает сегодня, потому что все полицейские, все вот эти мелкие неровности, машина реально как раньше проглатывала, проезжаешь мягко. А с теми стойками это пипец, это как на трамвае едешь. Дыщ-дыщ, такие вот удары резкие. И еще сегодня у нас 3 числа. Ой, какой 3? Уже 5 мая. Еще один неприятный момент. Мы сегодня боремся с колесами. А именно, я поехал у нас тут в село Покровское, недалеко. И в какую-то свежую ямку на повороте. Всем весом. Получается, поворот был правый. У меня центр тяжести сменился вправо, вернее влево. И я всем весом передним колесом в яму какую-то долбанулся. После чего у меня на 110 и выше начался вообще биение сумасшедшее просто. И поэтому, пожалев свои подшипники, свои рулевые наконечники, а также линьки и самого себя, также шаровую, я сегодня решился поехать и выправить колесико. На подъемнике я поднял, вроде бы вмятина небольшая, но сейчас человеку отдал, он говорит, была вмятина такая двойная даже. В общем, он ее выправил. Но вот единственное, что самое печальное, что начали крутить на станке, и такое ощущение, что поплыла резина. Сейчас будем смотреть, резина, причем новая была куплена, она и, наверное, 1000, наверное, не проехала, китайская. Ну, вот такое вот китайское говно, хотя раньше мощные были покрышки, а сейчас они так себе. Ладно, давайте запомним название этой резины. Она называется Хифли. И вот, чтобы не врать, тут написано, вот какая неделя там, 20-я неделя 26-го года. В общем, совершенно свежая покрышка. И очень будет печально, если она поплыла по корду и сейчас будет яйцом. Это будет очень-очень хреново. Поэтому еще заодно тест покрышки проведем. Насколько она у нас выжила или не выжила. Ну, так-то ее знатно там трясет на балансировочном станке. Все, одно закончилось. Теперь будет продолжаться другое. Будем тестировать покрышку. Также будем тестировать то, как мне отбалансировали переднее колесо левое. Хотя балансировкой моих колес занимается только Костя. Только Костя может их отбалансировать. Я не знаю, с чем это связано, но по каким шинкам кому не обращался, всегда одно и то же. Колеса не балансируются вообще. Там и денег взяли в одном месте и больше, и меньше, по-всякому, где только никак там. Все там со своими этими там кренделями там, да я не я там, со всякими там знаю, не знаю.
И в итоге я не знаю почему, ну, Костян только может мне нормально отбалансировать. Хотя вроде что такого? Обыкновенное 18 колесо для Honda степ-вагон. Что в нем такого, да? Ну вот только Костя может. А это, кстати, сейчас колесо мне делал его брат. Ну вот я думаю, завтра я и пойму, насколько брат его балансирует так же хорошо, как он. Ну на этом как-то все. Пшик, заканчиваем. До новых встреч. Не забывайте подписываться на канал. С вами был DMC Neo. Автохлам есть, город Нижний Тагил. Удачно попали на канал Автохлам есть. Автохлам есть. НТ есть. Автохлам есть. НТ есть. Автохлам есть.